Эта красивая женщина только что купила супервентилятор, и по пути домой ей стало невыносимо жарко, и когда девушка включила его в поезде, она удивилась, насколько мощным он оказался. Она предложила мужчине рядом испытать его вместе с ней, и вы только посмотрите на это. Он явно был удивлен мощностью вентилятора. Мужчина рядом с ними был слишком любопытным и тоже хотел попробовать его вместе с ребятами, но когда они включили его, у него тут же слетела его пышная шевелюра, и он растерянно пытался найти свои волосы. Эта забавная ситуация рассмешила всех вокруг, но одна лишь девушка была расстроена, потому что ее видео набрало всего 220 лайков.